наше информирование нами о работе милиции населения то есть работа с прессой с медиа с нашими увы у нас довольно часто получается так что нас вначале мы о чем-то громко разговариваем а потом это, это дело затухает или какой-то происходит факт о котором ну не очень нам хочется говорить мы о нем умалчиваем он обрастает кучей слухов и мы получаем только негатив от этого поэтому призываю всех у вас есть сос Практически в каждом городе есть инспектор по связям с общественностью. Поэтому этот ваш рупор должен быть постоянно открыт и полное информирование прессы, населения о том, что происходит в мире. там дел, то конкретные дел, или там оперативные материалы. Ну, а тех происшествия, которые происходят на территории области, население должно знать. Более того, если вы будете его в первую очередь интерпретировать, его будете именно вы, то это будет и подано в нормальном виде, без домыслов, и на и так далее. Причем я призываю всех, не нужно никому бояться совершенных преступлений. Мы должны себе сломать вот этот старый наш стереотип о том, что совершенное преступление это не вина милиции. Это сигнал к действию милиции. Если мы на этот сигнал адекватно реагируем, то у нас нормально по любому происшествию и все население. Если мы на него нормально, адекватно реагируем. Поэтому я еще раз повторю этот тест. Завершенное преступление ⁇ это не вина начальника милиции или замопомога начальника родственника. Это сигнал к их действиям. Вот если их действия после совершенного правонарушения были нормальными, адекватными, это будет вполне нормально всеми миространстве. Вообще-то наша задача, из того, что я, этот блок, я она, значит, в этом блоке рассказал, наша задача стоит в одном. Мы должны поднять имидж милиции, повернуть милицию лицом к людям, чтобы в нас увидели защитников. Увы, в настоящий момент, я об этом уже говорил на уровне Киева там, в настоящий момент э, в милиции отношение силы в разных причинах, не будет никого, там, там хайка а в настоящий момент отношение милиции такое. Когда человек приходит в милицию, первая мысль, Ему надо, что он может дать, если ничего не может дать, то его выгоняют. А если, а если он уже настоял, и он остался в милиции, то его останут так допросами, выяснениями всей его жизни личной, что он не рад, что с это связался. Вот эти должны сломать. Надо повернуться лицом к народу и понимать, что мы здесь работаем для людей. Надо на, на, на все ходить погоды, пойдет заработную плату с одной целью. Для того, что мы работаем на людей вещи, связанные бизнес и милиция, это разные понятия. Кто и заниматься бизнесом, пишет рапорт, идет заниматься бизнесом. Кто на себя надел погоны и стал защищать народ, он занимается заниматься работой чисто милицейской, здесь милиция. У начальника ОВД это есть полные полномочия. Я Михаил Михайлович поддерживал все эти его начинания тут. Тем, тем Михаил Михайлович, с кем нам не по пути, с теми должны мы расставаться. Это две абсолютно разные вещи. Бизнес и милиция. Надел погоны, у нас есть определенные сгоды, мы должны заниматься чисто милицейской работой. Вкратце, понятно?